Вітаю, як завжди у цій порі. з вами програма в хаті та хвостаті, і в наступні 13 хвилин ми вам розкажемо про семикратного чемпіона України надійного охоронця та домашнього улюбленця родини Феченко. А ще ми покажемо, які ж відомі особистості віддали перевагу породі Чау-Чау. Давня китайська легенда розповідає, що давним-давно, коли Бог створивши і заселивши землю, розподіляв зірки по небу, шматочок неба випадково відламався і впав вниз. Всі тварини вже розбіглися і поховалися. Тільки пес чау, чау наважився підійти до уламку неба, ретельно обніхати його і обережно лизнути. З тих пір язик у синього кольору. Чені стверджують, що цій породі три тисячі років на півночі Китаю ці чотирилапі служили упряжною собакою, пастухом охоронцем будинків і кораблів. Китайці вірили, що чау чау здатний уберегти свого господаря не тільки від недобрих людей, а й від злих духів, у результаті чого цих собак охоче розводили в тибетських монастирях і використовували в якості непідкупних сторожів святилищ. Чау – рідкісна порода в нашому місті. У родині Сергія Феченка такий вухатий та хвостатий живе давно і вже встиг стати не лише домашнім улюбленцем, а й вірним другом та порадником. Вот этот характер чау, його независимость, його гордість, його преданность. Я понял, що це моя порода. Все, я сказав, у мене є. Я... Как мы женой не крутили, какие породы не, вы, не выбирали, я говорю, женой мы как в том анекдоте, что не крутили, как не собирали, а все равно выходят жули. Так и у нас вышла чау, э, нам еще. А жена говорит, ну они длинношерстные такие, возиться расчесывать. И я нахожу вот это это чау чау смув, короткошорстный. И я в интернете нахожу, это канун нового года. 27 число, 27 декабря я нахожу по интернете редкая порода, что есть такой, такая собака, такой заводчик. Звоним. Он говорит, да, у меня как раз вот помет. 28 будет два месяца. И я буду, значит, приедут люди, и будет торги щенков". Мы с женой... Хотите, ли, посмотрите, я вам сейчас фотографию... Вышли, вы выберите себе щенка, какого хотите. Я говорю, как можно щенка по интернету выбирать? Мы с женой на машину 400 километров туда. Ну вот, вот это чудо привезли. По документам он Гранд Хавьер. А потом называли Гранд, Грандюша, Дюша... І трансформувались в Дюшеса. Ну так получилось та їм. Ну і він такий милий, добрий, як конфетка. У Дюшеса немає господаря, у нього є улюблена родина. Він ніколи не буває нав'язливий, не вимагає до себе уваги, а просто підійде, подивиться, переконається, що все в порядку, і ляже недалечко. Сама присутність такого чотирилапого в домі це позитивні емоції для дітей, спокій для господарів. Дети, внуки в нем тоже души не чают. Он очень мирный. Самое основное, он подходит мне по темпу и темпераменту жизни. Спокойный, уравновешенный, самодостаточный. я в кабинете работаю, он может прийти 5-6 часов, вот как коврик лежать рядом. Все, вот него и мне хорошо, и ему хорошо. Він не потребує великих фізичних нагрузок. Це порода. Тобто вона мені по темпераменту підходить ідеально. Це моя собака. Ці чотирилапі – дружня порода. Вони дуже полюбляють гратися. Навіть коли собака поведеться агресивно, спокійний темперамент чау-чау передається їй йому. Також дюсе товаришує з рижими котами, а от з муркотанами іншого кольору стосунки не складаються. По отношению к животным другим, он котов гоняет, потому что если он убегает, кот убегает, значит надо его догонять. Причем четко разделяет котов по цвету. Не любит черных котов, это гоняет и гавкает сразу. И белых почему-то. А вот рыжие коты, это не коты, это друзья. Это вообще на них не реагирует, это нормально, вот такие коты должны быть. Белые и черные это аномалия. Это как-то, когда он еще был поменьше, я выхожу, смотрю, он стоит с надутыми щеками такой. Я говорю: "А ну что у тебя там во рту?" "А ну выплю." Он так наклоняется, открыл рот и поставил воробушка маленького. И воробушек побежал. То есть он, видимо, играл с ним, с этим воробушком. Видит, что я выхожу боялся, что я заберу воробушка, он его спрятал. Так вот он стоял, держал его во рту, не придавил ничего. Потом поставил, и тот побежал. Стоит миска с водой. Вот он лежит около миски. Воробьи чередой идут на водопой. Вот он смотрит только, чтобы они соблюдали очередь. Чтобы было все в порядок, по очереди все шли на водопой. То есть он очень такой мирный. Чау-чау стали популярними не лише серед черкасців, а й для багатьох знаменитостей. Вони стали друзями і навіть порадниками. Як, наприклад, чаучау видатного психолога Зигмунда Фрейда Прославився майже як його господар. Він допомагав щеному розуміти душевний стан пацієнтів. На думку Фрейда, собаки краще розуміють характер людини і просто допомагають їм розслабитись. Психолог дозволяв своїй Чау-Чау по кличці Зофі бути присутнім на його лікувальних сеансах, щоб краще зрозуміти стан людини або просто допомогти йому розслабитись. Якщо пацієнт на прийомі був спокійний, то Жофі лягала поруч з ним. Якщо ж напружений і сурбований, то собака намагався лягати від нього подалі. Знаменитий Волк Дісней теж був власником Чау-чау. Про це широкій публіці довгий час не було відомо, але не так давно у Сан-Франциско відкрився сімейний музей Волта Діснея, якому серед інших експонатів можна побачити і фотографії Чау-Чау по клички Сані. Історія появи такої вухатої і в родині досить цікава. В дусі сценарій мультфільму. Волк Дісней довго мріяв мати цуценя, але його дружина Ліліан не хотіла про це й чути. Тоді Волк сховав цуценя в коробці і подарував дружині на різдво. Це сталося в 1927 році. Серед шанувальників Чау-Чау і 30 30-й президент США Келвін Куліч Співак Келвіс Преслі, американська бізнес телеведуча і письменниця Марта Стюарт. Чао-чао удовлетворяет до ведохарчевания, и властник такого вухатого должен правильно подобрать собаки рацион, выходящий из его индивидуальных особенностей. Господарка Дюшеса разработала власным меню для своего улюбленца. Чао очень не любят жирной еды, у них считается, в общем-то, печень довольно слабая, вот, поэтому и они, видно, по своему, как говорится, в развитии, когда они из Китая исходили, там определенный сложился уже у них тип питания. Поэтому они хорошо относятся к растительной пище. И из э, злаков, из всего лучше всего рис, конечно, им. Поэтому, как мы не пытались его кормить кормами, все корма специального корма для чао не существует. А все корма адаптированы ну, на сразу нескольких пород. Но ну, вот все-таки мы пришли к выводу, что нам они не подходят. Конечно, удобнее кормить сухими кормами. Но ради своего любимца мы пошли на то, что готовлю ему кашу, которая состоит из трех видов зерна. Это рис. Это пшено, очень хорошо для шерсти. Это опять наши вот э, чао, как говорится, питомники. Они уже выработали, а я уже от них переняла и научилась. Вот. Э, следующее идет овес, но только в, в, не хлопья, а просто овсяная крупа. Вот. И еще можно добавлять кукурузную муку, немного для, для, опять-таки для качества меха. Вот. Это все я Перемешиваю и варю в скороварке. Это быстро, легко, 30 минут, каша готова. Сначала Чао-Чао использовался як сторожовий собака. Ныне же своих навыков цей четырелапый не потратил. Когда до родины Фетченки приезжают в гости, то Дюшес первый впервые встречает ее. И тем самым его господарю. Он не только компаньон, но еще охранник. Но не пустобрюх. Он, его задача, как он для себя определил, что если кто-то пришел или подошел близко к калитке, он меня оповещает, что кто-то пришел. Если нас нет дома, он лежит на пороге, и кто-то открыл калитку, он не бросится, там кусать не будет. Он, я заметил, дает человеку сделать три шага. Человек входит сюда, он тогда встает и рычит. Человек поворачивается, он за ним не бежать не будет, ничего. Он ляже, опять буде лежати на порогі, навіть якщо буде відкрита калитка. Чау-чау досить міцні та витривалі собаки. Вони хворіють рідко, однак найчастіше схильні до проблем із суглобами, інфекційних захворювань та алергії. Проте і такі хвороби не страшні дюшасу, адже завжди поряд віля нього його господарі. Однажды, погнавшись за котом, он пытался поймать его под машиной, которая стояла во дворе, нырнул под нее резко и... повредил себе плечевой сустав. Вот. Конечно, пришлось нам очень много заниматься этим, специальные все препараты, все. Но, слава богу, видите, потом уже мы стали гранд-чемпионами, несмотря на это, это случилось, еще ему двух лет не было. Вот. Это первое. И второе, что, конечно, ну, инфекционные заболевания, как и все собаки. Вот. И чем элитнее собака, чем она, как говорится, высокопороднее, они, к сожалению, с хужим иммунитетом как и у людей, знаете, цари всегда были хлорозом болели. Вот. Так что здесь тоже собаки вот эти требуют очень четкого выполнения прививочного графика. Девша – это не верный, добрый и собака. Он и супер супергран чемпионом Украины. Стебностям этого четырелапого можно только позаздравить, адже он имеет идеальный характер и статуру. На выставке мы тоже попали случайным образом. Когда Дюшесу уже было почти год, надо было пройти племсмотр. Это проходят все собаки для того, чтобы иметь потом право продолжения рода. За по заключению племсмотра имеет право собака проводить, продолжать род, либо не имеет. Ну и мы пошли туда. И попали на полия. Николай Климович, вот он, полий. И когда он увидел Дюшеса, он подошел и ко мне и сказал, что говорит, вы не представляете, какая у вас собака. И если вы не будете его возить на выставки, то это большое преступление перед кинологией. Чарівна ведмежа з гарною шерстю, розумними очима і синіватим язиком. Саме з таким вухатим та хвостатим ми познайомили вас цього тижня. Наступного ж ви дізнаєтесь про хижих птахів української фауни та які є найнебезпечніші тварини у світі. З Вами була програма вухаті та хвостаті. Побачимо за тиждень.